Добрый день, друзья! Вот приехала гулять на прогулку на Таллинскую своим подругам. Такой ветер, ну 2 часа с половиной погуляла. Такой ветер. Вот магазин Перекресток. Ярмарка тут московская. Перекресток. Народ, конечно, тут не гуляет на сквере сегодня, потому что прохладно, ветер. Вот такая красота, кругом листья. Иду на трамвай. Наговорились, нагулялись. Сидеть холодно, все время ходили. Вот такая осенняя погода. Смотрите, как деревья качает от ветра. Иду, никого нет на сквере. Иду домой. Здоровье потихоньку, погуляла, пообедала и поехала 1:30. Вот иду домой. Сколько сейчас время? 4, значит 2,5 часа с дорогой. 2 часа погуляла. Время быстро пролетело. Мои подруги были, наговорились. В магазин зашли. Тут новый магазин открыли, Ермоленко. Там хороший магазин. Купила шоколадки. А так, еда, готовые полуфабрикаты меня не интересуют, я сама готовлю. И лепешку купила. Лепешка уже 50 рублей стоит. 2 шоколадки купила, Milky Way купила. И лепешку купила. Вот моя покупка. Подруга моя печенье набрала разное, а я сама пеку, мне не надо. Здоровье потихоньку. Гулять стало холодно, надо одевать шапку, перчатки. И уже скоро и сапоги оденешь, наверное, осенние. Потому что погода уже вот такая. Вот такая здесь красота осенняя. Посмотрите, сколько листьев. Анина идет на трамвай 3 остановки, и потом на автобусе 3 и дома. Вчера тоже гуляла, ходила в парк на Москву-реку туда. Пришла, пообедала и вырубилась. Находилась 2 часа. Ой, все время ногами. Вот трамваи ходят. Вот такая небо пасмурное. Осень. Осень, господа, осень. Лето пролетело, я и лето не видела. Так и осень пролетит, и зима придет. И Новый год скоро будет. Осталось ноябрь, декабрь и Новый год. И начнутся праздники. Ну ладно, друзья. Вон вертолет летит. Всем прекрасных выходных, всем здоровья, счастья, любви. Пока.